Бойся рыбака и военного моряка. Смотрим. Лично я не совсем согласен с этой поговоркой. Плохие моряки есть на любом флоте, будь то торговый флот, рыболовецкий флот, военные корабли, офшорные и так далее. Но здесь конкретно случай, который, лично меня сначала улыбнул, а потом я попытался разобраться в ситуации. Как мы видели на этом видео, столкнулись два военных корабля. Оба они принадлежат Китаю. Преследовали они, в свою очередь, корабль береговой охраны Филиппин. С вами капитан Максим, вы на канале Максмастер. Это очередной выпуск из серии «Морские аварии и происшествия». Давайте будем разбираться, что мы только что увидели. Поехали! Друзья, сам инцидент произошел 11 августа 2025 года. То есть, когда вы будете смотреть это видео, пройдет уже 6 дней. Произошло все в 8:15 утра местного времени. И как видно на видео, дневной свет, все прекрасно видно, ничего не предвещало беды. Погода тоже очень хорошая, никакого дождя, никакого шторма и так далее. Сразу вам расскажу про действующие лица. Со стороны Китая корабль береговой охраны, тот, что поменьше, тип 56, класс корвет, совсем небольшой, 1500 тонн водоизмещения и длину всего 90 метров. Опять же, со стороны Китая судно, в которое он врезался, тип 52D, это эсминец, называется он Гуйлин, и он, конечно, побольше, это видно и на видео, он в длину 150 метров, но его водоизмещение 7500 тонн. Чтобы вы понимали, это тип 52 именно D. То есть сначала был тип 52А, потом Б, С и Д. Д, по-моему, на сегодняшний момент, я могу ошибаться, но это самые современные эсминцы этого класса. И разница между тип 52А и тип 52D 3500 тонн. То есть тип 52А 4000 тонн, тип 52D 7,5. И в него врезался корабль с водоизмещением всего 1500 тонн. Они преследовали корабль береговой охраны Филиппин, который называется БРП Сулуан, совсем небольшой, 44,5 метра в длину и водоизмещением всего 321 тонна. То есть мы понимаем, да, соотношение сторон. Филиппинский 321 тонна и два китайских. Один 7500, второй 1500 тонн. В общем, вот такие вот у нас действующие лица с обеих сторон. Давайте перейдем непосредственно к разбору самого инцидента. Началось все гораздо раньше, чем нам показывают новостные агентства. То есть нам показывают в основном уже момент самого столкновения. Но началось все до этого. Два корабля с китайской стороны начали приближаться по заявлению, опять же, филиппинских моряков. Военных начали к нему приближаться и брать его вот в такие вот тиски, как вы сейчас можете смотреть на видео. Тут, кстати, кто-то пытается даже его кранец вывалить за борт. То есть кранцы для чего служат? Кранцы служат для того, чтобы, когда два судна сближаются, как-то смягчить удар. Но когда суда идут со скоростью по 25 узлов, а вот этот вот маленький филиппинский корабль, он способен развить скорость 25 узлов, то, что поменьше со стороны Китая, тоже 25 узлов, и эсминец до 35 узлов может развивать скорость. В общем, два китайских корабля начали к нему приближаться, и один из них включил вот такой, вы видите, как water jet, очень мощная струя воды. Скорее всего, это какая-то система пожаротушения. Абсолютно точно это не такая, как стоит у нас на судах, потому что я никогда не видел такой мощной струи на торговом флоте. Да, есть такие системы пожаротушения с такой мощной подачей воды, с большим объемом подачи воды на судах, которые специализированы для тушения пожаров, firefighting vessels. Также на некоторых судах офшорного флота они установлены. И на кораблях военных они имеют, несколько назначений. Во-первых, чтобы тушить пожар. Во-вторых, чтобы как-то бороться с контрабандистами, с судами, которых они преследуют, и так далее. В общем, они начали приближаться, опять же, это по заявлению филиппинских моряков, к, собственно, филиппинскому кораблю, включили вот этот water jet для того, чтобы, скорее всего, как-то попытаться остановить филиппинский корабль. Такая струя
такой мощности способна на самом деле очень сильно навредить такому маленькому кораблю. Ну, не то, что любому кораблю может сильно навредить. Тем более, если она попадет в человека может переломать кости, по крайней мере, вытянуть его за борт, побить там, не знаю, судно, повыбивать иллюминаторы и так далее. Очень мощная струя на самом деле. В общем, они сначала шли параллельно. Судно филиппинской береговой охраны начало маневрировать, чтобы как-то избежать столкновения. Оно начало идти зигзагом. Военные корабли, они практически никогда не ходят на автопилоте. Всегда стоит рулевой. Я не знаю случаев, когда они ходили на автопилоте. По крайней мере, если вы знаете, сообщите, мне будет интересно. И когда стоит рулевой, они маневрируют в основном перекладками штурвала. То есть штурвал ложится на определенный угол, там, на правый борт, на левый борт. Это создает такие сильные маневры, зигзагообразные. Как говорят, в свою очередь, китайцы, они просто пытались обогнать филиппинский корабль. Тот начал перед ними маневрировать, и это спровоцировало вот такую вот аварию. Но, окей, они пытались просто его обогнать, как заявляет китайская сторона. Зачем тогда включать вот эту мощную струю воды, которая может навредить кораблю? То есть там были какие-то, мне кажется, другие намерения. Ну и маневрировались они до того, что судно береговой охраны Китая столкнулось с эсминцем ВМС Китая. Давайте теперь посмотрим немного на повреждения, которые получили оба корабля. Смотрите, переходим к эсминцу. Эсминец, судно большое, судно, я так думаю, что который может очень много выдержать. Собственно, военные корабли для того и строят, чтобы они не тонули сразу. И видно, что у него есть несколько царапин в районе бака, и, возможно, даже есть пробоина. Корвет же получил очень серьезное повреждение носовой части. Я уверен, что военные корабли, так же, как и многие суда торгового флота, имеют так называемую таранную переборку. То есть это такая переборка носовой части, которая есть специальный клапан, ты его закрываешь, он называется collision valve. Скорее всего, 99%, что у них тоже такой клапан есть, и они его закрыли. Опять же, я нашел информацию в интернете, что после столкновения с вот этого маленького корвета один человек попал за борт. Есть фотография, что после аварии был спущен на воду спасательный бот, скорее всего, для того, чтобы провести как раз Search and Rescue Operation, то есть операция по поиску и спасению того, кто попал за борт. Возможно, они также спустили бот для того, чтобы оценить повреждения с внешней стороны. Эсминец же отделался, на мой взгляд, легким испугом. Я думаю, что все-таки пробоина там есть, также несколько царапин. К корвету же через некоторое время подошел корабль снабжения ВМС Китая. Вот он виден здесь на фотографии. Этот корабль также может производить бункеровку на ходу. То есть судну не надо останавливаться для того, чтобы принять бункер на свой борт. Бункер — это на морском языке топливо. То есть во время движения он может передавать магистраль топливную и перекачивать топливо, прям не останавливаясь, для того, чтобы не тратить время, и для того, чтобы не становиться легкой мишенью. Они, скорее всего, прибыли для того, чтобы оказать необходимую помощь, а также отбуксировать вот этот вот маленький корвет в какой-то порт для дальнейшего ремонта. После того, как инцидент произошел, какое-то время эсминец еще преследовал корабль береговой охраны Филиппин, но потом развернулся и вернулся к корвету. Оцените иронию. Филиппинский вот этот маленький корабль вызвал китайцев и предложил им свою помощь. Сказал, что у нас на борту есть необходимое оборудование, у нас есть медикаменты, у нас есть медицинский персонал. Если вам нужна помощь, мы готовы вам ее оказать. Is the Philippine Coast Guard vessel. Should you need any assistance, we have medical personnel on board. Should you need any assistance, we have medical personnel on board. I repeat, should you need any assistance, we are willing to provide assistance. То есть они сначала убегали, отходили, но это логично, потому что суда несопоставимы по размеру. Потом, когда произошел инцидент, они еще и вызвали китайцев, говорят: давайте мы вам окажем помощь, и есть запись, видео, только что вы видели, как они это делают. Если оценивать чисто повреждения в бой китайских кораблей, то я думаю, что корвет уже буксирует в какой-то из китайских шипьярдов для дальнейшего ремонта. Ремонт там не такой уж и тяжелый,
Более в Китае все запчасти, как говорится, есть, все запчасти оригинальные. Нет, не все запчасти оригинальные. На вот этом вот эсминце там стоят двигатели General Electric. General Electric, то есть там стоят американские двигатели, 2, по-моему, их там. Есть еще альтернативные двигатели на эсминцах практически этого же класса, или 52C, или 52D, которые были произведены в Украине, тоже поставлялись туда. Как только столкнулись эти два корабля, видно, что корвет получил сильнейший крен на левый борт, но на самом деле он способен выдержать и гораздо больший крен. Тем не менее, он остановился. На момент столкновения, если вы обратите внимание, да, на носу корвета находятся люди. И, скорее всего, один из них и попал за борт. Они там пытаются поставить кранец. Но, еще раз, чтобы вам было понятнее, кранцы эти нужны, когда судно просто медленно подходит к причалу для того, чтобы как-то смягчить этот подход к причалу, не получить повреждения. Просто есть причалы со своими кранцами, есть большими, есть маленькими, а есть причалы вообще без кранцев. И еще эти кранцы используются для того, чтобы суда швартовались друг к другу. То есть борт-ту-борт, между бортами ставится вот такой вот резиновый большой надувной, ну или не надувной, обычно не надувные, или цельно-резиновый кранец, сюда как бы через него стоят бортом друг к другу, ладом называется на морском языке. На скорости в 25 узлов он никак не поможет, никак. Ну просто это невозможно физически. Еще что можно наблюдать из этих кадров, что важно и интересно, орудия обоих кораблей не развернуты в сторону филиппинского корабля береговой охраны. То есть они пытались либо его остановить, просто используя вот этот джет-спрей. Но, как они сами говорят, мы не пытались его остановить, мы пытались его просто обогнать, а он нас начал подрезать. Но зачем, еще раз я говорю, зачем тогда использовать этот водомет? Теперь, если хотите услышать мое мнение, я позволю себе порассуждать о причине этого происшествия. Все это произошло возле рифа Скарборо. Риф Скарборо является спорной территорией между Китаем, Филиппинами, а также Тайванью, как ни странно. То есть Китай заявляет, что это его риф. Филиппины со своей стороны заявляют, что нет, он находится в наших территориальных водах, которые, в свою очередь, находятся внутри эксклюзивной экономической зоны Филиппинских островов. Этот риф расположен на удалении в 120 морских миль от самого большого острова Филиппинских островов Лузона и более чем в 500 морских милях от китайского берега. А согласно Конвенции ООН по морскому праву 1982 года, этот риф Скарборо находится внутри 200-мильной эксклюзивной экономической зоны Филиппин. В общем, обе страны-участники, которые попали в этот инцидент, претендуют на эту территорию. Ну, как мы знаем, спорных территорий в мире много, и вот частью таких территорий является этот риф Скарборо. Там ничего на нем нет. Почему на него претендуют? Но да, вокруг него есть рыбные места, очень хороший там рыбный промысел, очень много там как китайских рыбаков, так и филиппинских рыбаков. Но самое главное, что возле него есть большие месторождения и залежи углеводородов. Что такое углеводороды, мы с вами знаем, да, это нефть, это газ и так далее. Поэтому мне кажется, что на самом деле не в рыбе дело, а как раз вот в этих самых залежах. Еще в 2013 году Филиппины инициировали арбитражный процесс против КНР по морскому праву. И в 2016 году трибунал постановил, что претензии Китая, исторические претензии Китая на этот риф являются недействительным, но не вынес решение о суверенитете этого рифа Скарборо. Активная же фаза противостояния началась 8 апреля 2012 года, после того, как филиппинские военные корабли попытались задержать 8 рыболовецких судов Китая. У них это не получилось, и после этого там постоянно присутствуют как китайские военные корабли, так и филиппинские. В этом же конкретном случае Филиппины заявили, что послали судно береговой охраны для того, чтобы оказать гуманитарную помощь 35 рыболовецким судам, которые находились в этом регионе. Китай со своей стороны заявил, что судно береговой охраны Филиппин нарушило их территориальные воды, поэтому они вынуждены были его преследовать. Китайские же официальные лица еще в понедельник обвинили Филиппины во вторжении в территориальные воды КНР, то есть, они считают, что это их территориальные воды, которые являются спорными,
в результате чего китайские военные моряки предприняли все необходимые меры, включая наблюдение, принуждение, перехват и выдворение филиппинских кораблей. То есть они сначала заявили, что они хотели их обогнать, но мы на видео видели, как они параллельно сближались с двух сторон, включили водомет. Тем самым, скорее всего, мне кажется, их хотели либо принудительно действительно выдворить, либо как-то остановить и произвести какие-то действия. Но останавливать военный корабль чужой страны в спорных водах такое себе на самом деле удовольствие. Это может вылиться потом в серьезный вооруженный конфликт. У каждого своя правда, как обычно это бывает. Одни обвиняют других, другие обвиняют первых, но тем не менее столкновение случилось. Слава богу, что в нем никто не пострадал. В общем, вот такая вот новость у нас была. Если у вас есть еще вопросы, может, какие-то свои рассуждения на эту тему, потому что столкновение между военными кораблями — это не такая уж большая редкость. На самом деле их сталкивается довольно-таки много. Мы помним, что совсем недавно мы с вами разбирали инцидент с участием американского авианосца, а также было еще несколько столкновений до него, в котором участвовал, кстати, в одном из серьезнейших столкновений участвовал USS Fitzgerald эсминец. Пишите свои мысли по этому поводу, пишите свои вопросы. С вами был капитан Максим. Огромное спасибо вам за внимание. Если не трудно, поставьте лайк этому видео, если оно вам понравилось. Жмахните в колокольчик, и я на связи.